Устанавливается дорожное зеркало для улучшения э, движения водителя, потому что э, получается перекресток как бы невидимый. Если человек, водитель, стоит на перекрестке с, на улице Коцюбинского, то мира э, не видно с правой стороны оттуда или с э, права оттуда. Э, для улучшения и без аварийной ситуации э, миским головой была дана команда э, разработать схему для установки этих зеркал это единственный пока проект в Чернигове. схема разработана утверждена полицией есть проект на эти все виды работ так что зеркала закуплены сегодня будут они установлены Нет, о, поворачиваем туда вернем вернем еще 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 Во.